что, блядь, это необычная хуйня какая-то, понимаете? Банальщину всех заебало. Всех заебали одни и те же рэперы. По факту, да, типа, он сделал неплохой трек, нихуя слов непонятно, это первое. Второе, да, у него флоу на какой-то похож. Не пойму просто на кого, я, блядь, в рэперах не шарю, но такое ощущение, что это где-то слышал, я слишком много всего переслушал. Но сделано неплохо. Как бы, ну, охуенно. Optimus Gang. Где лайк? Блядь, потом поставлю. Сейчас говно. Нихуя ретро-вейв, блядь. Казантип, блядь. Казантип, блядь. Ну заберите, подберите. Блядь. Блядь. Где они мотоцикл высрали? Я Зэк. А я Николай. Я таких дров наломал там в городе. Я такого начудил. Я только с тюрьмы съебался. За мной такие люди серьезные, блядь, меня ются. Ты себе представь. Садись, поехали. Бля, ладно, это смешно. Шлем есть. Меня если легавые остановят. Нет места. У меня шлема нет. Ладно. У него тоже, блядь, да похуй. Не, если сейчас они из арбурзов шлемы сделают, я охуею, погодите. А нахуя арбуз? Слушайте, а по факту реально, если вот так с арбузами на голове мимо ментов проезжать, они же не доебутся, это же по факту шлем. Есть какие-то критерии для шлема, как он должен выглядеть? По-моему, идеально. Знаете, это если бы в Майнкрафте арбуз можно было на голову надеть, блин. Не, просто можно было пакет из Ашана на голову надеть, чтобы если когда уебался в столб, то мозги, блядь, в пакет сложились, а не по асфальту. Так что все нормально, пацаны. Ты сдохнуть хочешь, тварь, блядь? Опа. Товарищ полицейский. Казак, блядь. Я никогда не понимал, зачем у нас в стране нужны казаки, блядь. Нахуя они нужны просто. Кроме как беспредельничать. Нахуя нам нужны казаки? Блядь. Блядь, легавые. Сука, блядь. Блядь. Не заканчивай. Ебать! Бля, как же он похож на девочку. Боди охуенен. Охуенно. Ну что, шериф, вот мы и встретились. Я даже успел соскучиться, МС Пончик. А ты не устал за мной гоняться? Ты что, сыночек, соскучился за Алькатрасом? Стивен, Стивен! пошел нахуй. Погромче говори, ебать. Пошел нахуй, что непонятно? Что тебе непонятно? Ты слишком близко подобрался. О, неплохой ударчик, конечно же. Бля, они неужели начали над контентом задумываться? Блядь, это уже смешно становится реально. А это новый челик какой-то непонятный. Привет.
Где вулкан? Недавно нашел игру, в которой можно получать деньги. А, Сейчас ну я понял тебя. А я уже думал, пиздец, блядь. За ум взялись. сами. Игорь, блядь. Нихуя себе драйвер вышел, блядь. Мафиозник Игорь, блядь. Парень, слушай, а не подтолкнешь машинку? Вот это что? Ты сдохнуть хочешь, тварь, блядь? На Казантип. Хочешь проорать немного? В Обосрался? Стиме есть игра «Обосрался». Бля, сейчас поиграем, походу. Тяжело на такой ездить. А? Тяжело ездить на такой. Поехали. Ну, поехали. Слушай, там далеко-далеко есть земля. На дафе, блядь, это пиздец. Там Новый год, где ты него не выстрелили? поверишь, там Новый год 2 раза в год. Вот. Там снег, там столько снега, что если б я там не был сам, я б не поверил, что бывает столько снега, что земля не видит. Блять! Я сижу на героине Селя Украины. Выходи, Вега, пока спасибо за сигареточку перекури, я быстренько все залатаю, все проблемки и дальше поедем, ладно? Сейчас его бросит, наверное, да? Опа, байк стоит. Дружище, подай пятнашку, пожалуйста, если тебе не лень. Слушай, Сам, а сколько мне заплатить тебе надо будет? Ты со мной хочешь говорить про деньги? Ты не видишь, как я выгляжу, я не понимаю. Я миллионер, Миша. У меня лимузины, девки, курочки, бараны на даче, домохозяйки, золотые украшения, бассейн. А чё ж ты тогда на фуре разъезжаешь, а? У меня один пидор лимузин украл. Да. А не, Давай чинить нахуй и поехали. Миллионер нахуй. Ребята. ну давай. Есть! Слушай, а знаешь, как дальнобойщики называют велосипедистов? Ну как же. Фарш. Хрустики. Хрустики, блядь. Еще один. Выходит, вообще хорошая, вот можно в жены брать ту девчонку, путану вот подобрал, можешь ее в жены брать, если она тебе еще и, она тебе колеса еще, когда тебя подкачивает тебе колеса, можешь ее еще и в жены брать. Бля, братан, пиздец, ты умный. Пацаны, кто-то походу догадался, что они колеса под этим самым. Посередине машины смотрят, блядь, поняли? Типа эти свечи, блядь, меняют. Под кузовом, нахуй. Значит, еще. Когда дальнобойщик слазит, с фуры, проверяет колеса, знаешь почему? Ну почему? Потому что у него яйца прилипли к этому. Слушай, давай я здесь, мне сейчас направо поворачивать. Прошу прощения, я, к сожалению, мне надо с тобой попрощаться. Да, блядь, нет, чувак такой говорит, блядь, они дебилы, они под серединой фуры свечи меняют, блядь, поняли? Типа такой пришел, блядь, владелец КамАЗа, нахуй. Я просто не по-русски сказал, нахуй, я же говорю, сонный пизда. Этих вот всех наших историй дружеских, ты вот так не берешь. То есть, как бы ему вообще похуй, да, что как бы за ними мент бежит, блядь, у них арбузы на голове, вообще поебать, да? Пацан реально сидит и логику пытается найти, блядь. Есть земля. Там Новый год, ты не поверишь, там Новый год 2 раза в год. Вот. На Казантип! Подкиньте, блядь! Должна быть Опель. Астра, нахуй. Ебать! Куда путь держишь? Казантип! А чураки есть у тебя? Какие чураки на? У меня Ну-ка. нет никого. Может ты подкинешь мне? На Казантип? Казантип! Давай, я как раз туда и еду. Поехали. Блядь! Свет! Свет, Лёх, я сейчас на рыбалочку заеду, потом приеду, хорошо? На рыбалку заеду, удочку закину, а потом приеду.
рыбалочку едем. Правильно, Сколько? неплохо балуют. 59. Ебать, они там этого бедного чучбека пропиарили. За поездку. Ебать, сколько такую хуйню стоит снять, блядь? 1020, наверное. Как? Просто как? Скажи, объясни мне, как? Давай без лишних вопросов. Эта песня Крид Егор, блядь. самому крутому рыбаку в мире. О! Родная! Ты для меня родная! Мне не нужна другая! Приехали! Не верь! Что? Приехали уже. Бля, хуяк из Антип пиздатый. Где море, где пляж, где тёлочки, музыка? Ты куда меня привез, блядь? Куда, ну, блядь? В Казань, тип. Ты ж попросил меня в Казань. Вася, полторушку гони. Кого? Тупая шутка, блядь. Уже Андрей Малахов в роликах снимается. Кого, блядь?